Меня зовут Алексей. Я уроженец и житель Волновасского района Донецкой области. В мае 2015 года в связи с отсутствием работы я уступил танковый батальон «Дизель» Донецкой Народной Республики, где проходил службу в подразделении обеспечения. Отсутствие дисциплины, постоянные пьянки в подразделении и издевательства надо мной помогли мне поменять мнение о будущем Донбасса. А благодаря программе службы безопасности Украины на требующих тарифах дома, про которую узнала от жены, я вернулся домой, на контролируемую Украиной территорию. Непосредственно участие в боевых действиях я не принимал убийств и других тяжких преступлений не совершал. Я искренне сожалею, что принимал участие в незаконном вооруженном формировании. Прошу прощения у всего украинского народа и призываю всех ополченцев сложить оружие и вернуться домой к семьям.